Сухой приступообразный кашель способен совершенно вымотать человека, даже когда это обычный защитный рефлекс. Этот симптом сопровождает многие болезни. При любом кашле, даже легком, надо обращаться к врачу, чтобы поставить точный диагноз и подобрать нужные лекарства. Иначе могут развиться осложнения. Кашель – это такое состояние, которое, опять же, может быть вызвано, как правило, все-таки это воспалительный процесс. Остаточный воспалительный процесс, острый воспалительный процесс на фоне вирусной инфекции, бактериальной инфекции, на фоне аллергии. Это может быть при хроническом фарингите, при назофарингите. Стрессовый кашель, неврозоподобный кашель тоже может быть. Он имеет место быть тогда, когда мы исключили все. Гастриты, гастродуодениты, гиперактивность бронхов тоже могут давать кашель. Если приступы сухого кашля преследуют вас в театре или на концерте, причиной могут быть аллергия на пыль или сухость воздуха, а также гиперреактивность бронхов. Она вызывает так называемый рефлекторный кашель. Особенно часто это бывает в старых зданиях, где скопились и пыль, и плесневые аллергены, при этом система кондиционирования тоже старая. Чтобы бороться с кашлем, вызванным сужением бронхов, врачи советуют брать на концерты или спектакли обычные леденцы и бутылочку негазированной воды. Есть такое побочное действие, как кашель, и у некоторых лекарственных препаратов от повышенного давления, типа ингибиторов АПФ и сортановые группы. Их назначают достаточно часто. Если вы заметили, что лекарства от давления дают кашлевой рефлекс, и он беспокоит вас постоянно, надо решить с лечащим врачом вопрос о замене препарата. Возникает кашель и на нервной почве, но не часто. Сказать, что превалирует именно невроз, кашель, вызванный стрессовыми ситуациями, неврозом, в меньшей степени. Это больше бывает у детей. У взрослых все-таки надо искать причину, вплоть до гельминтозов. То есть причин кашля очень много. Начинаем мы и с лоры, и с пульмонолога, и с терапевта.